23 и 24 сентября в Стамбульском университете имени Забахатина Заима проходило мероприятие «Время и мы. 20 бесед в Стамбуле-2023», организованное Американским фондом «Уйгурский проект». Доктор Эркин Сиддик, старший инженер НАСА, Национального управления по аэронавтике и исследованию космического пространства США, который организовал встречу, и глава фонда уйгурских проектов, объяснил процесс идеи организации встречи. По мере усиления геноцида, осуществляемого китайским коммунистическим режимом, все уйгуры испытывали серьезные духовные страдания. Некоторые люди начали чувствовать себя подавленными. Уйгурский народ за границей не знал, как жить после этого. В такой период мы организовали мероприятие для того, чтобы сыграть объединяющую роль уйгурской интеллигенции, проживающей за рубежом, направить людей на правильный путь и предоставить им необходимую информацию. Каковы нынешние кризисы уйгуров? В чем источник этих проблем? Какие меры необходимо принять для их решения? Мы подготовили вопросы и разослали их уйгурской интеллигенции. 45 интеллектуалов откликнулись на призыв и представили резюме 50 статей. Были официально отобраны 44 статьи от 37 представителей интеллигенции. Мы собрали эти статьи и опубликовали их в виде сборника. В результате получилась книга на 550 страниц. Мы бесплатно раздали эту книгу тем, кто присутствовал на конференции. 74-я годовщина китайской оккупации отмечается 29 сентября 2023 года. В этой связи в Стамбуле состоится выставка живописи и рекламное мероприятие под названием «Мы рассказываем о геноциде в Восточном Туркестане». Мероприятие организовано в сотрудничестве с базирующейся в Турции Международной ассоциацией НПО Восточного Туркестана и различными волонтерскими НПО. 3 спортсмена сборной Индии по ушу, участвовавшие в азиатских играх, не смогли получить визы, потому что все 3 родом из штата Аруначал-Прадеш, спорном приграничном регионе между двумя странами. В то время как 7 спортсменов в составе сборной Индии из 10 человек, сформированной для соревнований по ушу, дальневосточному боевому виду спорта, выехали в Китай, 3 спортсменам, зарегистрированным в селении штата Аруначал-Прадеш, визы не были выданы. Поскольку Китай не признает существование штата Аруначал-Прадеш, который он считает частью Тибетского автономного района, Пекин отказывается выдавать визы и разрешения на поездки прибывающим из него индийским гражданам. Китай обнародовал видение мирового сообщества, которое председатель КНР Си Цзиньпинь сформулировал 10 лет назад. В документе подчеркивается, что Китай работает над этим видением и что в нем участвует все больше стран. Пекин также использует это видение, выражающее его внешнеполитическую цель в дипломатии. Министр иностранных дел Ван И заявил на пресс-конференции в Пекине, что в документе изложены идеалы, которые определяют великую страновую дипломатию Китая. Ожидается, что южнокорейские производители чипов Samsung Electronics и SK Hynix на неопределенный срок продлят освобождение от требования получить лицензию на ввоз американского чипового оборудования в Китай. Информационное агентство Yonhap со ссылкой на неназванные источники сообщило, что Министерство торговли США обсудило детали с южнокорейскими производителями чипов о том, какое оборудование может быть использовано в Китае и что США сделают соответствующее заявление позже на этой неделе. Китай предпринимает ряд шагов для усиления своего влияния во многих стран Центральной Азии. В воскресенье в Бишкеке состоялась церемония передачи 2 комплектов мобильных госпиталей, подаренных Китаем Министерству по чрезвычайным ситуациям Кыргызстана. На церемонии также присутствовали президент Кыргызстана Садыр Жапаров и посол Китая в Кыргызстане Ду Дэвэнь.